Здравствуйте! В эфире «Вести интервью». Сегодня у нас в гостях Андрей Юрьевич Александров, ректор Чувашского госуниверситета, председатель Совета ректоров вузов Чувашии. Андрей Юрьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте сегодня с вами поговорим о такой теме, как цифровизация. В последнее время это очень популярное слово, и в рамках цифровизации экономики происходит и цифровизация образования. Как Чувашский госуниверситет участвует в этой программе? Вот совсем недавно, на днях, опубликован документ, который называется «Стратегия цифровизации образования в Российской Федерации», которая развивает вот ту программу, о которой вы сказали. И, к сожалению, пандемия коронавируса COVID-19 случилась, но она подтолкнула очень серьезно, очень быстро, ускоренно процесса цифровизации. И система высшего образования, конечно, не исключение. Вузы испытали большой стресс, большие сложности в связи с переходом на новые форматы обучения. И сегодня мы реализуем так называемый смешанный гибридный формат, когда в учебном процессе присутствуют и онлайн-курсы, онлайн-обучение на дистанции, и очное обучение по тем видам работ, лабораторным работ, которые нельзя пока в силу того, что не созданы такие программы, которые могли бы с виртуальной точностью воспроизвести стендовую работу, к примеру. Вот. Я хочу сказать, что вузы сегодня решают очень сложную задачу, определяя методы, формы обучения юных наших граждан, которые приходят к нам из школ. Это уже цифровое поколение, и вызов преподавательского сообщества такой: говорить на одном языке, на языке цифры с нашими абитуриентами. Я думаю, что на этом этапе, на котором мы находимся, получается. Почему? Потому что мы создаем цифровой контент, и вот 160 учебных курсов разработаны и переведены в цифру с инфографикой, с остальными аксессуарами вот этого процесса в лаборатории, которую мы создали для видеосъемки лекций, которые могли бы быть выложены в открытом доступе и которые могли пользоваться наши нынешние студенты. Я слышала о том, что сейчас в наше непростое время студенты даже дипломы защищают онлайн, экзамены сдают онлайн. Как вы считаете, не теряется ли от этого некая романтика студенчества, когда студенты всей толпой в коридоре стояли, ждали своей очереди, и качество образования не страдает от этого? Я думаю, что издержки определенные в любом случае есть. Почему? Потому что год на переход в совершенно другой формат – это, конечно, мало. Надо технологии оттачивать. И вот эта ценность человеческого общения, работы в команде, в группе, мы ее полностью не утратили. Я еще раз повторяю, мы в смешанном формате. Но, тем не менее, полное обособление, на мой взгляд, полная виртуализация вот образовательного процесса – это не очень хорошая история, по крайней мере, сейчас, вот при наших инструментах, какими мы можем пользоваться. Отмечу, что мы вошли в консорциум, который организовал университет «Иннополис» Казань, и целью вхождения в который стала как раз необходимость приобретения новых навыков в работе в цифре со стороны наших преподавателей. Это вот такая задача — подготовить и методически, и научно наших работников, которые бы смогли дальше и дальше развивать вот эту виртуальную среду общения. Почему? Потому что вот эти вызовы в лице пандемии, они все-таки стоят пока на повестке дня. И сказать, что через месяц-другой это закончится, сегодня было бы опрометчиво. Есть такое мнение, что через 5-6 лет на рынке труда будут востребованы профессии, которых пока еще даже нет. И в приоритете будет знание именно цифровых технологий. А как-то меняют ли преподаватели систему образования, чтобы их студенты по окончании вуза были востребованными специалистами? Время изменения коренного, причем направлений, специальностей, профилей подготовки раньше происходило в течение такого цикла 5-6 лет. Сегодня вот эти изменения спрессованы до 2-3 лет. И каждые 2-3 года приходится перестраивать программы очень серьезно, вводить новые спецкурсы, потому что все-таки базовые, такие как высшая математика, общая физика, теоретические основы электротехники, сопромат, они достаточно устойчивы. Все остальное, когда мы говорим о сигналах, алгоритмах, кодах,
постоянно динамично меняется. И, конечно же, приходится эти программы модернизировать, причем очень-очень серьезно. Вот, ну, понятно, о чем вы говорите. Допустим, сегодня уже на рынок заходит профессия дизайнер виртуальной реальности, например. Вот сегодня я приводил недавно пример, ну, такой инструктор по здоровому образу жизни семьи. Понятно, что я уж не говорю о биотехнологиях, я не говорю о тех, которые работают на стыке физики и химии. Поэтому я думаю, что будущее конечно же, за теми науками, за теми предметными областями, которые находятся на стыках этих наук, профессий, специальностей. И вот на это надо обратить внимание. Сегодня у нас есть такие исследования, которые, собственно, говорят о том, что университет следует этим трендам. И, ну, например, в Федеральном центре эндопротезирования, травматологии, ортопедии мы вместе с докторами, исследователями, вместе с предприятиями, нашими партнерами, силами наших физиков ищем способы, как усовершенствовать импланты эндопротеза, обработав их нанопленками и сделав, ну, невидимыми для организма, чтобы он их не отторгал, чтобы бактерии не садились на эти элементы. Ну, это вот яркий пример того, как работает сегодня наука на стыке. Очень важно, что молодые ребята входят в эти коллективы, научные коллаборации, и затем становятся исследователем либо на предприятиях, учреждениях, либо в нашем Чувашском государственном университете. Университет сегодня – это инновационная площадка федеральная. Мы признаны в числе 100 с небольшим вузов такой базовой площадкой по компетенциям в области электроэнергетики. И это говорит о том, что, ну, скажем так, Москва, столица, признала нас теми, кто вырабатывает и транслирует, тиражирует новые компетенции в этой области. Андрей Юрьевич, мы с вами раз заговорили про студенческие изобретения. Давайте назовем одни из самых ярких вот за последнее время. Что конкретно студенты Чувашского госуниверситета изобрели и что применяется сейчас действительно на практике предприятиями? Ну, давайте я приведу несколько примеров, причем из жизни научной разных факультетов. Мы представляли в последнее время несколько раз на разных выставках, форумах всероссийского уровня, республиканского беспилотный трактор. Понятно, что сегодня это очень востребованное устройство, которое будет формировать, по сути, земледелие 21 века. Вот что важно, над этим проектом работают молодые аспиранты и студенты. Похвалю очень наших молодых ученых-химиков, которые со студенчества начали создавать очень интересные проекты по новым материалам. Ну, например, речь идет о покрытиях для солнечных батарей, фундаментальных, конечно, изследований. Речь идет о новых составах пены строительной, которая пожаростойкая и обладает теплоизоляционными свойствами. Я могу сказать, что наши ученые, опять же, под руководством опытных профессоров, с помощью технологов предприятия производственного объединения Чапаева создали новые рецептуры резин, которые в разы более стойкие к агрессивным средам. Допустим, они используются в нефтегазодобывающей промышленности, причем в условиях аномально низких температур Крайнего Севера. Я думаю, что достаточно такие убедительные примеры, не говоря о солнечной энергетике, о углеродных пленках, о которых я сказал выше, вот того, что сегодня молодые исследователи проявляют интерес очень яркий, убедительный к тому, чтобы заниматься после окончания вуза исследованиями. Мы все это время говорили именно про технику, про такие технические изобретения. А что касается гуманитарных наук, как развиваются они? Я должен сказать, что достаточно успешно. Например, очень активны студенты-историки, которые совместно с преподавателем создали мемориальную карту памяти
который включает около 1500 объектов, захоронений, других мемориалов на территории всей Чувашской республики. Большая работа, несколько месяцев продолжалась. И вот совместно с компанией Яндекс, собственно говоря, был создан этот продукт, который сегодня размещен на сайте Чувашского государственного университета. «Солдаты Чуваши» – еще один проект, который был приурочен к 75-летию Победы, и проект не застыл, он продолжает развиваться. Исследования, связанные с боевым прошлым и трудовым подвигом строителей Сурского и Казанского оборонительных рубежей, это еще одна очень большая тема, которую разрабатывает преподаватель наряду со студентами. Уже издана не одна книга по этой теме. Вот скажу о филологах тоже. Молодцы наши студенты и преподаватели. Они создали платформу LeadPlay, которая призвана заинтересовать молодое поколение, школьников больше и больше читать. Оригинальный тоже продукт, которому мы рады. Юристы. Вот не могу не похвалить за то, что они очень успешно выступают на самых разных научных конференциях и занимают призовые места, я говорю, практически везде, где участвуют. Назову лабораторию цифровой юриспруденции, которая, собственно говоря, очень быстрый шаг сделала вперед и дала возможность нашим студентам, как очной, так и заочной формы обучения, справиться с пандемийными ограничениями путем очень широкого доступа платформенного решения к всему контенту и даже самоподготовке в условиях прошлого тяжелейшего учебного года. Сейчас многие школьники, которые окончили 11 класс, стоят на распутье, думают, куда поступать. Возможно, сомневаются между тем, стоит ли подавать документы в московские вузы или остаться здесь, у себя на родине. Чем вы привлекаете абитуриентов и почему вы думаете, что именно в Чувашский госуниверситет стоит все-таки попробовать поступить? 10 специальностей мы даем по максимуму в Чувашском государственном университете возможность выбрать. И надо сказать, что абитуриент активно пользуется и подает документы на самые разные направления специальности. Я вам скажу так, что были случаи, когда ребята подавали документы и на физико-математический факультет, и на юриспруденцию. То есть каждый год такие разносторонние личности к нам встречаются, причем он проходит везде, что самое интересное. Если вы намереваетесь поступить на условиях целевого приема, то здесь вот такой нюанс: документы подаются до 25 июля, а предварительно вы должны заключить договор о целевом обучении с заказчиком. Либо это министерство то или иное, либо это предприятие, организация, которая нуждается и планирует, имеет виды на вас в будущем, как на своего работника. Обращу внимание, что очень много плюсов в целевом обучении. Да, нужно будет отработать определенное количество лет, но каждый месяц вы будете получать дополнительную стипендию от этой организации заказчика. Это немаловажно для многих домохозяйств, для многих семей. Вы будете претендовать на прохождение стажировки и практики в этой компании. Вы обязательно будете трудоустроены по этому целевому договору. Поэтому здесь очень много преимуществ, и не хотел бы, чтобы вот эта возможность осталась вне поля зрения наших замечательных абитуриентов и их родителей. Я добавлю еще, что мы посредством реализации программы «Школа, вуз, производство» реализуем ряд проектов, например, «Надежда электротехники Чуваши», «Надежда машиностроения Чуваши». Это олимпиады предметные, физика, электричество и подобные форматы. Когда работодатели вместе с нами формируют задания, кейсы, учреждают призовой фонд, выявляем победителей, призеров, людей, которые уже, скажем так, начально профессионально ориентированы на отрасль электротехники, энергетики, машиностроения, и затем становятся нашими студентами. Они, как правило, успешны. И понятно, что мы им тоже создаем дополнительные бонусы в виде стипендиального обеспечения, в виде стажировок, в виде бесплатных курсов повышения квалификации. И сотни ребят сегодня уже учатся в университете. Кто-то стал выпускником и пришел на эти предприятия, став
ведущим инженерам, разработчикам. Конечно, мы стараемся для ребят, которые поступили к нам, помимо стипендий, создать еще другие социальные условия хорошие. Ну, например, это ремонт, реконструкция общежитий. Номер 2 для медицинского факультета завершена за счет средств национального проекта образования. Общежитие номер 3 находится на стадии реконструкции. В следующем календарном году мы опять же сдадим это общежитие, опять же в рамках нацпроекта образования. Завершается строительство бассейна в этом году, плавательный бассейн для студентов. И надо сказать, что для жителей микрорайона Университетский, которые будут, я думаю, с удовольствием посещать в свободное время, вечерние часы, в выходные дни, вот этот объект, который строится, опять же, за счет федеральных средств в Чувашском государственном университете. Много планов по созданию новых спортивных открытых плоскостных сооружений. И наша программа вот, социальной защиты студентов, создание кампусов абсолютно нового поколения, европейского, мирового уровня. Это вполне реальная программа, которую мы реализуем. В целом, какие стипендии получают студенты ЧГУ? Ну, помимо базовой академической стипендии, которая составляет около 2000, и повышенной для отличников, те, кто учится на 4,5, есть масса стипендий. Ну, вот, например, 4000 рублей за портфолио, мы так и условно называем, за активности, причем самые разные. И эти активности можно проявить в рамках реализации своего личного интереса за пределами аудитории. О чем идет речь? Это волонтерский центр, который по целому ряду направлений, допустим, волонтеры-медики, экологическое волонтерство, спортивное волонтерство, помощь детям, старикам, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Это спорт, более 20 секций в Чувашском государственном университете. Это работа в Дворце культуры, ну, работа на сцене, работа за сценой. Студенческий театр, пожалуйста. Чирлидинг. Мы лидеры в России по этому студенческому направлению. Могу привести пример, когда ребята в рамках студенческого научного общества или студенческих конструкторских бюро разрабатывают вот те замечательные устройства, рецептуры, о которых мы сказали с вами выше. И вот эти все активности мы стараемся поощрить дополнительные стипендии. То есть каждое заседание ректората Чувашского государственного университета, которое проходит еженедельно, вот всегда присутствует вопрос о стимулировании, о дополнительной стипендии тем, кто взял на себя вот эту очень ответственную миссию защищать честь университета на самых разных форумах. Ну, разве не достижение, если ребята выигрывают Всероссийскую олимпиаду в личном первенстве, занимают призовое место в командном первенстве по анатомии с оперативной хирургией, когда участвуют ведущие вузы страны. И я считаю, что вот такое достижение, а к этой борьбе, к турниру, к конкурсу надо готовиться, ну, не один месяц. Разве не заслуживают эти достижения дополнительных выплат? Мы считаем в руководстве вуза, что очень-очень даже, и довольны тем, что вот количество ребят активных, оно из года в год растет. Поэтому возможность получить стипендии для общественно активных ребят, для тех, кто хорошо, отлично учится, которые пришли к нам и поступили с результатами высокими на всероссийских олимпиадах, республиканских олимпиадах Чувашского государственного университета, отраслевых. Это вот абсолютно реальная возможность. 10 тысяч стипендий во втором семестре для таких ребят, которые поступили по результатам этих мероприятий. Их несколько сот в университете уже учатся. И надо сказать, что и в дальнейшем, во все годы обучения, в случае высокой академической успеваемости, мы ребятам продолжаем назначать двойную стипендию 3800 рублей при всем, что есть. Я упомяну еще стипендию президента и правительства Российской Федерации. Не каждый вуз страны может сказать, что в его рядах, в его стенах учатся
студенты, которые обладают, являются лауреатами этих стипендий вот такого высокого уровня. Это персональные стипендии. Я хочу сказать спасибо попечительскому совету Чувашского государственного университета, который состоит из промышленников, людей, которые возглавляют крупные организации, являются успешными бизнесменами. Они учредили 10 стипендий для студентов, которые учатся на факультете русской и чувашской филологии, журналистики и на технических факультетах. Вот это малая часть того, о чем я успеваю вам рассказать в рамках нашего беседы. А что касается бюджетных мест, сколько их в этом году? И каковы шансы все-таки поступить на бесплатное обучение в ЧГУ? Очень хороший вопрос. 1727 мест сегодня бесплатных, бюджетных, как говорят, которые оплачиваются за счет средств нашего российского государства. Это больше, чем в прошлом году. Но должен сказать, что в следующем году этих бюджетных мест будет 1900. Немножко, может быть, забегая вперед, но нам уже довели этот норматив, который увеличен. Поэтому курс государственного увеличения бюджетных мест именно в региональных вузах, я могу подтвердить со всей ответственностью, реализуется в полном объеме. На 15 факультетах идет подготовка кадров, 110 образовательных программ. Согласитесь, это очень широкая палитра, очень такой большой перечень программ, и мы реализуем приоритетные направления, подготовку по ним, развитие науки и технологий в Российской Федерации. Более трети программ именно входит в этот перечень. И там и стипендия в аспирантуре повыше, и есть другие преимущества. И обеспечение, конечно же, техникой, на которую мы направляем, инвестируем. Я никогда не говорю «тратим». В год более 100 миллионов рублей за счет только своих университетских средств, без учета грантов. А по какой специальности наибольшее количество бюджетных мест? Бюджетные места, лидерами по ним являются, конечно, медицинский факультет. Надо понимать, что это самый крупный факультет в Чувашском госуниверситете, и востребованность в медицинских кадрах, в кадрах врачей, докторов, конечно, очень высока. Причем по многим позициям это важно. Я назову факультет информатики и вычислительной техники. Более 200 бюджетных мест на такие направления, как программная инженерия, информатика, вычислительная техника, комплексная информационная безопасность. То есть ИВТ сегодня – это богатый выбор путей твоей траектории. Конечно, энергетика, электротехника, если суммировать места для магистрантов и будущих бакалавров, это также более 200 бюджетных мест. Это вот, наверное, самые такие крупные по критерию внимания со стороны государства, целые направления, предметной области, на которые стоит обратить внимание. Андрей Юрьевич, что бы вы пожелали будущим студентам, которые хотят прийти, поступить в ЧГУ имени Ульянова? Ну, во-первых, чтобы та специальность, то направление, которое вы выбрали, были близки вам. Вы видели себя в этой профессии, видели себя в будущем. Конечно, каждый из нас создает свой образ будущего сам, в первую очередь. От него зависит, насколько он поработает добросовестно, глубоко. Но я хочу сказать, что в Чувашском государственном университете всегда найдутся люди, которые встанут рядом с вами, выступят наставниками и помогут, если что-то не получается. Ну и надо сказать, что документы подаются в этом году до 29 июля. Вот на очную форму обучения. Надо успеть это сделать. Большое спасибо вам, Андрей Юрьевич, за интересную беседу. Ждем вас в гости к нам снова. Спасибо вам за интересные вопросы. Я думаю, что ответы на них помогут нашим абитуриентам и их родителям выбрать свою траекторию развития.